Над городами, где жил и был счастлив когда-то, путь мой воздушный лежит, и всплывают тогдашние даты. Лес и река, и равнины, покрытые лесом. Я наблюдаю за их огоньками, смотрю с высоты журавлиной, разглядываю с интересом. Что там? По-прежнему ли все, что случится, они обещают? Или, как в юные годы мои, ничего не прощают? Так ли, как раньше, открыты просторы пытливому взору? Или на что-то обидевшись, смотрят лишь издали, лишь наблюдают с укором? Мало ли что, иногда под крылом вдалеке проплывает. Годы, полеты, воспоминания приходят и тают.